Стоять военные на машине. Тормозят все машины, блядь. В Днепре, Все машины тормозят. Никто, сука, не останавливается. Молоди пацаны на Мерседесе. Думаю, надо остановиться. Я ж кто? Я БМВ. У меня БМВ. Может какая-то проблема у ребят. Остановись. Кажу, пацаны, что? Кажешь, брат, прикурить надо. Кажу, так какие проблемы. Сейчас прикурим, блядь. Что? Проводатики есть у вас? Есть. Прикур поставили провода, кажу, хай чуть-чуть подзарядится ваш аккумулятор, и сейчас заведете. Кажу, блядь, стоим тут, сука, каже, 30 минут, никто не тормозит. Кажу, брат, ты пойми, кажу, боятся ТЦК. блять, ну мы же не с ТЦК, кажу, ну такая система, система так сделала, что, блядь, если вы в форме, значит, блядь, боятся. А кажи, а что ты тормознул? Кажу, то ну я хуй кажу, ну у вас капот открытый, кажу может какая-то проблема, но я остановился, как людина, блядь, ну спасибо тебе великое, ты один остановился. Кача как так.